Повестка информационной позиции Запада в двух словах, на мой взгляд, примерно следующее. Сейчас мы все-таки остановим э, русские орды, вот, и Украина их остановит, русские орды, вот. Э, а потом, если что, для уже там, э, или по потребности, или для победы, уже там и сами навалимся. Вот, если как бы потребуется. У пропагандистов істерика через решение про допомогу Сполучених Штатов Америки Украине, а еще через конфискацию активов Российской Федерации. И на это можно смотреть вечно. Соответственно, они будут так или иначе, а, предметом неких ответных действий, и б, предметом судебных разбирательств. И то, и другое будет очень сложным процессом, но оно будет наносить сильный Ущерб економіческим интересам Соединенных Штатів. А у рабів Путіна прорізався голос і почали гавкати на царя. Нікакой до сих пор, нікакой помощи. Муж у меня за что под За то, что ты ж свою тут прикривал. И стоял, проснел. Але найбільше шокували матері окупантів. Ось про це і розповім. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. А це проєкт «Знапостукали». І розпочну з найважливішого. А власне, з того, що пропагандисти та Кремль доклали так багато зусиль, аби Україна не отримала пакет допомоги від США, але все марно. І їхні зусилля зазнали краху. Дипломатично, хоч і не без проблем, та Україна переграла Росію у цьому питанні, тому що Україна таки зуміла відновити двопартійну підтримку, яка протягом останніх місяців була нестабільною. Повістка інформаційної позиції запада в двох словах, на мій взгляд, приблизно слідує: Зараз Ми все таки зупинимо э, російські орди. Вот, і Україна їх зупинить, російські орди. Вот, а потом, если что, для уже там или по потребности, или для победы уже там и сами навалимся, вот, если как бы потребуется. Но пока вот сейчас главное остановить русские орды и э, продержаться. Ну, как минимум до выборов. Это я уже от себя американских. Но на Ну насамкі во внутріукраїнських СМИ там дело, большая перемога денег каких-то дали. Только, мне кажется, это первая перемога, яка не в перспективе стала зрадою, а тут же моментально имеет определенний набор зрад, как бы, требують анализа. Але звісно, пропагандисти усіляко намагаються зараз переконати росіян, що панікувати не треба. Хоча у самых кремлівських щурів ох як підгорає. В итоге э, это американская помощь, э, стимул Европе полностью отдать все свое, начать у них что-то покупать. Ну и самое главное, да, это деньги на увеличение количество смертей э, с, со стороны украинских военных, и это деньги на расширение э, масштабов террористической деятельности. Никаких других эффективных методов демонстрировать э, перемоги у них нет. Э, реально эта помощь, с учетом всей предыдущей, в анализе вообще, э, если брать те суммы, которые были ранее, то вооружение, которое поставлялось ранее, ну, конечно, это несоизмеримые вещи, и э, то, сколько денег они вбухали и техники сил в э, контрнаступление, так называемое, да, э, понятно, что эта сумма, она смешная и существенно повлиять на состояние дел на линии боевого соприкосновения, э, она не может. Або, как вам, ось такая заява. Тут моя реакция зайва, бо поверьте, навіть у мене інколи бракує слів, щоб коментувати ось всю цю ахинею. А от ви, до речі, напишіть у коментарях, що думаєте, коли чуєте, ось таке. Нужны же теперь перемоги, хоть какие-то, потому что коль деньги выделили, коль это все преподнесено как невероятно а, важное событие, а, то просто рассказывать о том, что получается сдерживать русских, как бы сорвать там контрнаступление русских, а, а, сорвать а, освобождение новых населенных пунктов, этого недостаточно. И в этой части, конечно, мы приходим к пониманию того, что а, только террористическими методами Украина сможет демонстрировать хоть какую-то свою эффективность и э, репетиция, если можно в этом как бы в контексте использовать это слово, да, э, терроризма и той формы террористических атак, которые использовать будет Украина, мы уже видим, потому что э, я давным давно даже у наших вот этих э, э, военблогеров, которые любители разгонять зраду, у нас не вижу большого количества публикаций о поражении Украиной военных объектов. Но я ежедневно читаю сводки, э, начиная от каховки, да, то, что ближе ко мне, собственно говоря, и заканчивая горловкой э, по э, ударам по именно гражданским объектам. Причем это не какой-то там набор э, там, пропагандистских штампов, что бьют по гражданским объектам. Они действительно, сознательно усиливают количество ударов именно по гражданским объектам с целью не просто там, посеять, понятно, там, э, страх в нашем обществе, но и посеять в том числе недовольство в нашем обществе. Попытаться на этом фоне раскачивать э, в том числе и внутриполитическую ситуацию. Або ось таке. Бо тут россияны вкотре пробили одно, хотя что разу мне от правда, здається, что глубже уже немає куди, але не выявляется есть. Все, что происходит, лишь усилит кризисные общемировые кризисные явления. Почему? Ну, очевидно, киевский режим совершает террористические акты, что уже признана даже самими э, вот этими самыми бандитами на банковой, которые берут на себя э, ответственность и э, радуются, гордятся тому, как они... Э, реализуют такое количество а, экстремистских и террористических вылазок, а, убийств гражданского населения, а, галочками отмечают людей, общественных деятелей, политиков, которые им удается ликвидировать, а, наносят удары непосредственно по гражданской инфраструктуре и говорят о том, как они это будут делать в будущем. То есть это спонсирование террористического, экстремистского режима, террористической деятельности со стороны Соединенных Штатов Америки. Часом прес-секретар російського правотельга, тобто Бритко і Пісков, заявив, що схвалена палатою представників допомога Сполучених Штатів Америки Україні лише збагатить Сполучені Штати. А от Україні ні не допоможе. Це не поміняє ситуацію на полі бою. Російські військові сили задіснюють спеціальні воєнні операції. улучшають свої позиції, і в цілому динаміка зараз для всіх абсолютно понятна. И вот эти, конечно, выделенные деньги, эти вооружения, которые будут поставлены за эти деньги, они не приведут к изменению этой динамики. Они приведут к новым жертвам среди украинцев. Больше украинцев будет гибнуть, а Украина будет нести больше потери. В свою очередь мы также отдаем себе отчет в том, что... Большая часть этих денег так или иначе останется в самой Америке. Америка станет богаче и будет зарабатывать дополнительные дивиденды, оказывая таким образом помощь. Україні, а ще пригрозив, що Сполученим Штатам Америки доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Російської Федерації. Ох і рве у нього дах. Давайте послухаємо. Очень опасний прецедент. Це обговорення активно ведеться і в США, і в Європі, і якраз найбільш краснорічіве, мабуть... Призыв более трезво рассматривать такие вопросы была от госпожи Лагард, которая сказала, что потенциально принятие подобного решения может привести к краху существующей экономической системы. Ну и в целом мы также очень скептически к этому относимся, потому что это не что иное, как слом всех основ экономической системы. Это посягательство на государственную собственность, на государственные авуары, на частную собственность. Это никоим образом нельзя воспринимать как какие-то законные действия. Они а противозаконные, и, соответственно, они будут так или иначе а. предметом неких ответных действий, и б. предметом судебных разбирательств. И то, и другое будет очень сложным процессом, но оно будет наносить сильный ущерб экономическим интересам Соединенных Штатов. В случае реализации таких мер, конечно же, многие страны, многие инвесторы 10 раз подумают перед тем, как делать какие-то вложения в американскую экономику или хранить там свои авуары. И даже оком не мигнет. Але ми то з вами розуміємо, чому і маємо усвідомлювати, що Ерефія тепер намагатиметься добитися, хоч якихось успіхів на фронті до того часу, доки не почне надходити нам американська військова допомога. Ну а також відповідно російська пропаганда не буде завершуватися. Росія зараз одночасно буде тиснути і на фронті, ну і звісно, на інформаційному фронті теж. А ще буде прагнути зруйнувати українську енергетику та підривати довіру до влади українців. Тим часом у соціальних мережах самітом московити теж реагують на всі ці події і, якось знаєте, не дуже весело. І ось тут вже підривається довіра до Кремля. ще один експерт диванний будуть підтримувати максимально довго, як це вийде. І це не буде допомога по 10 тисяч доляров. Как давали лярды, так и будут. Их достаточно для ведения еще лет пять войны. Плюс наемников подкидывают, там все просчитали. Не надо себя обманывать, так думает тот, у кого тут в тепле. Еще чуть-чуть кончится, ага, что-то мне это напоминает. Все это я уже слышал, в начале СВО. То же самое, про кончаются до, не смогут нарастить быстро военное производство. Только факт остается фактом, еще не деморализованы, кончатся, пока не собираются и все остальное в этом духе. И еще момент, они теряют только напечатанные бумажные фантики, технику БУ и наемников, а мы жизни своих солдат, размен как бы у пользу Запада, в расчет не берем на них всем... Им это чрезвычайно выгоден такой расклад. А от про те, що на болотах відбувається, пропагандисти, ні пари з вуст, та й власне про цю реакцію росіянців на те, що Сполучені Штати України допоможуть нам, теж вони не говорять. Але ж невдоволення росіян назріває і щодо відсутності не лише нам допомоги гай вони незадоволені тим, що Кремль не допомагає їм. Ну і незадоволені відсутністю соціальних виплат, які влада обіцяла постраждалим через повені. Та з кожним днем цієї допомоги так і не видно. Ось приміром, розлючені жителі Орська буквально накинулися на мера свого міста, так так, того самого славнозвісного мера, який то подбав про свою родину та евакуював рідних за кордон. А от на всіх цих начхати Ніякої до сих пор ніякої допомоги. Муж у мене за що погиб? за те, що ти свою тут прикривав. і стояв краснів. Конечно, мне плохо. Потому что надо звониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. На ВПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? Ти в чистих штанах і ти сім в стыдно? Але це ще квіточки. Бо куди цікавіше невдоволення тих росіян, які переживають не за власне життя, а за якісь матеріальні речі. Приміром, шафи та дивани. Я мать погибшого солдата на воєнної операції Тараса Людмила Олександровна. Мой син Тарас Олександр 19 февраля на СВО. После себя у него, у него осталась квартира. В эту квартиру он пустил пожить свою девушку, пока он будет находиться на военной операции. 19 января мой сын погиб. После всего этого, не прошло еще 40 дней, его девушка вынесла всю мебель с его квартиры. 20 февраля мы подали заявление в третий отдел полиции, но до сих пор никаких мер не принято. В уголовном деле нам отказано. В ознакомлении нам отказали. Мы не знаем дела. На допросы нас никто не вызывал. И это уже тянется три месяца. Мы ничего не можем добиться. У нас есть чеки все накладные на покупку мебели, но мер никаких до сих пор никто не принял. И, власне, это все, что треба знать про дружин, матери и сестер, тех, кто отправляют своих мужчин, братьев и сынов умирать на войне в Украине. Просто дно. Ну а хто постукає з дна наступного разу? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я інна Набок. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну, підтримуйте сили оборони, і побачимось.